Друзья, записывайтесь, ставьте лайки, размещайте в своих соцсетях. Дмитрий Ревякин, Новосибирск, Забайкалье. Единомышленникам приспело время подвести черту. Былые страхи перебрать на четках глухую восковую череду, когда в сердцах отплясывал чечетку. Секира рубит деловито лед, куски дымятся на закатном солнце, обыденное в памяти сотрет упругий слог седого пошехонца. Стигматы раны надо исцелять, извлечь засадное степное стило, узреть Ивана Грозного царя всея Руси, чья воля отрядила снискать державе снежную Сибирь, прославленную Ермаковым войском. Московский трон проступки не забыл, и ратоборцев жаловал по-свойски. Границы рдели в отблесках меча, Христовы дети рубежи держали. Ливонец, лях, пронырливый крымчак сполна узнали северную ярость. В веках победа кровью запеклась, не меркнет подвиг молодечной битвы. Усобиц жало вырывал не зря, сверяя поступ искренней молитвой. Отчизна ныне принимает бой. Клубится небо предрассветной мглою. Веди нас, государь, мы за тобой. Пути прямые будущим героям. Июльский миг играет красками, приносит радостные вести, и даже время нежно лязгает, где пьют ручьи степные вежды, и воздух ягодный и пористый, все выше, выше облака, и дело сказочное спорится, ведет уверенно рука, иносказательно и ясно, и силу чувствует перо, где вечер тихий в ночи ластится, готов приветить приворотно, где небо выцветшее платьице и соцвестием звезд блеснет разлетно. Пусть пальцы порохом мозолятся, где плен мизинца дрожь наград. Вернется, сказанное сторицей, в душе увиденным сгорать, метеоритно и вальяжно, где будущее обыло. Густой прибой угрюмых антологий швыряешь на весы сырую взвесь. Сейчас готов вердикт. Портреты провозвестников развесь, в снегах крапят гранитные отроги, где камень сер и дик. Порой в груди ни холодно, ни жарко. Сгорает в корчах выморочный день, где ночь из-под тишка прицельно бросит тени на плетень, поправит перья сивая цесарка в шагреневых тисках. Гнуть колесо, выкидывать коленца ты бесподобен. Ты всегда в пути, трепещет антимир. Товарищ и сердечный господин силен благочестиво упереться в Аляску и Таймыр. Приручены космические вихри, оправдано вселенское гнездо в чернильный перепляс. В траншеях повторяет Бусида
спешат глотать любые заковырки, горилкой распалясь, кто наизнанку вывернул пределы, а дарит расщепленный чистый свет дыханием своим. Ребенком бесконечным разуметь, где радость то густела, то редела, ушедшим и живым.